Интересно, Тут именно интересно сам генератор прямого цифрового синтеза, который изначально испытывался с помощью вот этого устройства. Просто потом для расширения функциональности был включен в новую лабораторную установку. Потому что э, старый генератор, который использовался с этой лабораторной установкой, ну, если кто-то помнит, вот такой вот вроде, вот его фотка старая. Он, весом 45 килограмм. Его функциональность полностью заменена генератором. И его хватает по самые не Ну вот видите, ступенька используется 16 разрядная, всего полином 16 разрядный, всего 16 ступенек для того, чтобы писать полностью синусоиду. Но можно, соответственно, использовать сейчас, 256 ступенек, то есть множитель 1. И как вы видите, ступеньки вообще не видно на Синусоид. То есть при аппроксимации 256 значений полином э синусоида выходит идеально. Но даже вот при увеличении аппроксимации в 4 раза, видите, ступенька тока и иногда появляется. А после фильтрации все чистенько. А реально его, я так открою, хотя обычно не положено, вот его реальные размеры. Всего нас внутри. Эта работа была в Херсоне оценена с первым местом. В позапрошлом году студент ездит у меня. В принципе, вот Измерители этого индуктивности и наемности также показывает данные по реактивному опору в реактивных элементах, их как катушки и конденсаторы. В чем суть прибора? То есть он, мы помогали собирать, то есть он собран своими руками и имеет довольно высокую точность, то есть меньше 1%. Что в данных условиях является необходимым, потому что при нынешней технике точность, коллективность и таемности очень сильно меняет сам контур приборов, то есть и нужно измерять все довольно точно. Который... Работает, в принципе, все элементарно, как и большинство приборов. Будешь молчать, Мы подключаем на примере конденсатора включаем автоматический режим настройки для конденсатора нам надо параллельное подключение ну и то есть вот он показывает у нас сверху идет сопротивление самого элемента снизу его емность то есть 50 нанофарад показывает с точностью до одного прямо... э, до одного процента также прибор показывает реактивное сопротивление и показывает добротность самого контура. То есть может показывать добротность контура или тангенс угла потерь. Сам прибор еще ну, не откалиброван, потому что для этого в Житомире есть всего одно место, где это можно сделать. Это сейчас как раз в пути переговоров. oh yeah. I want to be fine.